애청자 여러분 안녕하십니까? 여기는 대한민국의 수도 서울입니다. Здравствуйте, здравствуйте, с вами снова Корос ФМ из Сеула. 저는 아나운서 원기범이에요. Как всегда на своем месте MC всей Кореи Вон Кибом. 저와 함께 프로그램을 진행하는 제 짝 올리 씨입니다. И я помогаю ему тоже, как всегда на своем месте. Меня зовут Оля, очень приятно. 코러스 FM의 2019년 첫 방송을 새해 인사로 시작할게요. Сегодня мы начинаем наш первый выпуск Корос ФМ в новом году. 새해 복 많이 받으십시오. Всех поздравляем с Новым годом. 복은 참 좋은 거죠. 그쵸. Blessing이에요. 이번 시간에는요, 한국의 새해 맞이 풍경에 대해서 좀 살펴보겠습니다. По случаю Нового года расскажем сегодня вам немного о том, что обычно в новогодние дни происходит в Корее. 새해에 연달아 8일을 쉬는 러시아와는 달리 그렇죠. 한국은 1월 1일의 하루 그리고 음력 1월 1일의 사흘을 쉽니다. 상대적으로 짧은 신년 연휴지만 아주 활기차게 즐기고 있어요. Первое, что нужно, конечно, знать о Новом годе в Корее, это то, что в отличие от России, где новогодние праздники длятся в разное время от 8 до 10 дней, в Корее отдыхают только непосредственно 1 января и впоследствии еще 3 дня во время лунного Нового года в феврале. Каникулы, конечно, короткие, но не менее интересные. 러시아는 음력은 없죠. 재지 않죠. 예, 없죠. 근데 8일이나 쉬어요. 네. 신년. 네, 그렇군요. 뭐 우리도 4일 쉬는 거니까요. 네네네. 거의 반. 그렇습니다. 먼저 서울의 모습인데요. 가장 대표적인 행사는 서울의 전통적인 중심지인 종로 보신각에서 진행되는 제야의 종 타종식이 있습니다. Начнем с Сеула. Самое важное событие в новогоднюю ночь в Сеуле – это удары колокола Посингак, который находится в центре города. 보신각은 본래 14세기 서울 시내에 아침과 저녁을 알리는 종으로 기능을 했는데요. 1953년부터 이곳에서 제야의 종 행사가 진행되면서 새해 맞이의 상징이 됐습니다. В XIV веке этот колокол оповещал людей о наступлении утра или вечера, а с 1953 года в него каждый год ударяют ровно в полночь, чтобы поприветствовать Новый год. 매년 12월 31일 저녁 보신각 인근에는 약 10만 명이 운집을 하는데요. 타종 행사에 대비해서 밤 11시부터 그 다음날 새벽 1시 반까지 주변 교통이 통제되고 버스와 지하철도 평소보다 2시간 연장 운행합니다. В районе проведения церемонии собирается ежегодно более 100 тысяч людей. С 11 вечера до часа 30 в округе прекращается все движение транспорта. А в целом движение транспорта в эти дни продлевается на 2 часа, чтобы все присутствующие на церемонии могли разъехаться по домам. 이외에도 최근에는 서울 강남에서도 12월 31일 밤 9시부터 불꽃놀이와 인기 가수들이 공연이 어우러진 카운트다운 축제가 열리는 등 서울 시내 곳곳에서 다채로운 행사가 진행됩니다. Кроме того, большой популярностью пользуются новогодние мероприятия в районе Каннам, где можно посмотреть новогодний фейерверк, и проходят многочисленные концерты на открытых площадках. 새해 아침부터 한국 사람들은 특유의 부지런함을 발휘하는데요. 수많은 사람들이 새벽 일찌감치 해돋이를 보기 위해 바다와 산으로 향합니다. А под утро уже практически все корейцы чаще всего отправляются за воодушевлением, так скажем, на грядущий год, поднимаются в горы или же едут к морю, чтобы встретить рассвет и загадать новогодние желания. 한국의 제2의 도시이자 최대 항구 도시인 부산의 해수욕장들은 12월 31일이 되면 사람들로 들썩이는데요. 그중에도 부산의 명물인 해운대 해수욕장에는 해돋이를 보기 위해서 20만 명가량이 모입니다. Второй по величине корейский город Пусан, как вы знаете, находится на море. Так вот, там, в районе пляжа Хэунде, собирается ежегодно более 200 тысяч людей только для того, чтобы встретить рассвет. 또한 1990년대 드라마 모래시계로 유명해진 강원도의 정동진과 포항의 호미곶 역시 빼놓을 수 없는 해돋이 명소입니다. Еще одно место, которое нельзя обойти вниманием, это город Похан в провинции Канвондо и непосредственно мыс Хоми, который стал известен благодаря сериалу «Песочные часы» в 90-х годах. 그리고 거대한 규모와 멋진 자연을 자랑하는 지리산에도 관광객들이 해마다 신년 첫 해를 맞이하러 추운 날씨를 이겨내며 정상을 오릅니다. Кроме того, огромной популярностью пользуется гора Тири, на которую встречать рассвет, но в Нового года приходят также многочисленные туристы, несмотря на холод. 특히 따뜻한 남쪽 섬 제주도 성산 일출봉의 해돋이는 800년 전에 제작된 불경에도 기록될 정도로 아름답거든요.
나중에 한국에서 새해를 맞을 기회가 있는 애청자 여러분들께서도 산과 바다를 찾아 떠오르는 태양을 바라보며 한 해의 다짐을 되새기셨으면 좋겠습니다. Нельзя забывать, конечно, и про остров Чеджу, на котором можно увидеть самые красивые корейские пляжи и горы, и не только это. Вы, друзья, тоже когда-нибудь, если соберетесь встретить Новый год в Корее, встречайте его обязательно в каком-нибудь живописном месте, глядя на первое солнце Нового года. 지금까지 한국의 새해맞이 풍경에 대해서 살펴봤는데요. 러시아는 어떨까요? Рассмотрели мы сейчас, как встречают Новый год в Корее, как же его встречают в России. 아마 새해를 맞는 모습은 달라도 나쁜 것은 모두 지나간 해에 남겨두고 다가오는 새해에는 좋은 사람들과 행복하길 바라는 마음은 모두 같을 거라고 생각됩니다. Конечно же, наверное, празднования отличаются, но одно, наверное, у всех стран одинаково, да, то, что мы оставляем в прошлом году все плохое, а новогодние праздники полны добрых пожеланий и веселых поздравлений. 세계 여러 나라에서 우리 방송을 듣고 계시는 여러분들께도 한 해 동안 행복한 일들만 가득하기를 기원합니다. Всем нашим слушателям, которые находятся в разных странах мира, мы еще раз желаем большого-большого счастья в новом году. 그리고 올리 씨도 네. 새해 복 많이 받으세요. 네, 새해 복 많이 받으세요. 저희 프로그램은요. 특별한 선물 이벤트를 또 진행하고 있어요. Да, как всегда напомним про то, что у нас есть мероприятие с подарками. 한반도 뉴스를 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브나 페이스북 그리고 인스타그램에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставайтесь с нами до конца. Обязательно по завершении программы оставляйте свои комментарии на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе или в Инстаграме и ждите призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 한국 아이돌의 최신 CD 등 푸짐한 선물 보내드립니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные большие и маленькие призы, включая диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 63번째로 만나고 있는 코러스 이야기, 코러스 FM입니다. Вы все еще слушаете Корос FM, где мы говорим о Корее и России. 이번에는 K-팝으로 한국어를 배워볼 건데요. Сегодня пришло время послушать очередную песню. 그동안 많은 곡들을 배워봤는데 어떤 곡들을 함께 배워봤는지 궁금하신 분들은 유튜브나 페이스북 그리고 인스타그램을 통해서 지난 방송 들으시면 되죠. Если вам интересно, какие песни мы слушали и разбирали до этого, все вы их можете найти на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке, в YouTube и теперь еще и через Инстаграм. 코러스 FM, KORUS FM 검색하시면 되겠습니다. Всего лишь нужно поискать в поиске Корос FM. 오늘 배워볼 노래는 바로 이 곡입니다. Ну а сегодня мы слушаем вот эту песню. Excuse me, I'm walking like zombie. 반쯤은 두고 미치고 팔짝 뛰어 jumping. 길이길이 기억해 손 모양 총 모양 블락아 블락아. 거리들이 되어버린 난 너의 I'm chopper chopper. Blow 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 keep blow blow you blow blow stop talking. 떠나버린 감정은 터트려 주저없이다 pop pop pop. Never gonna stop this 너 망설임 없이 go. 찾고 있던 끈도 이제 누구나 줘. 반쯤 넋 나간 채로 무거운 다리를 끌며 걸어. 헤매는 어딘가 찾아가 누군가 네가 없는 황홀에서 새벽 발목을 움켜잡은 이건 이별 어둠 속에 위태롭게 휘청이고 있어 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 더 강하게 Shoot up, shoot up, shoot up 어차피 다 끝났다면 네 맘이 떠났다면 희망도 남김없이 버려 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 언젠간 온다니 그게 더 잔인하게 들려 어서 더 차갑게 Rolling Walker, walker, walker Walker, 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 crawling Walker, walker, walker I ain't what I am I ain't no rich, you promise it, I can promise it Ooh, hold on, take your time, gonna make
위태롭게 휘청이고 있어 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 더 강하게 Shoot up, shoot up, shoot up 어차피 다 끝났다면 네 맘이 떠났다면 희망도 남김없이 버려 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 더 강하게 Shoot up, shoot up, shoot up 언젠간 온다니 그게 더 잔인하게 들려 어서 더 차갑게 Fire 지금 네 입으로 끝이라는 말을 내 심장에 써줘 Fire 이런 지옥 같은 희망을 끝내줘 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 더 강하게 Shoot up, shoot up, shoot up 어차피 다 끝났다면 네 맘이 떠났다면 희망도 남김없이 버려 날 위해 Shoot up, shoot up, shoot up 더 강하게 Shoot up, shoot up, shoot up 언젠간 온다니 그게 더 잔인하게 들려 어서 더 차갑게 오늘 배워볼 K-팝은 몬스타 X의 Shoot Out이라는 곡이에요. Сегодня мы слушаем, наверное, впервые песню группы Monster X, которая называется Shoot Out. 요즘 러시아 또 CIS 오, 국가에서 또 인기 많아지고 많다면서요. 있어요. 네. 몬스타 X. Как мы узнали недавно, группа очень популярная в России и странах СНГ, поэтому решили включить их. Shoot Out의 가사로 한국어를 배워보겠습니다. Давайте же разберем, о чем эта песня. Excuse me, I'm walking like zombie. Извините, что я тут хожу как зомби. 반쯤은 죽어 미치고 팔짝 뛰어. Я уже почти полужив, сошел с ума и прыгаю. 길이길이 기억해 손 모양, 총 모양. Запомни форму моих рук, осторожно, это форма пистолета. 걸림돌이 되어버린 난 너의 앞. Перед тобой я, тянущий тебя назад. 떠나버린 감정은 터트려 주저없이 다. Пытаясь растормошить ушедшие чувства. 넌 망설임 없이 가. Ну а ты не мешкай, иди вперед. 잡고 있던 끈도 이제 놓을게 난. Я теперь уже отпущу веревки, которые держат тебя. 반쯤 넉나간 채로 무거운 다리를 끌며 걸어. Полубезумный, и мои шаги тяжелы. 헤매, 난 어딘가 찾아 그 누군가. Я скитаюсь, ищу кого-то. 내가 없는 황혼에서 새벽 발목을 움켜잡은 이건 이별. Я без тебя один на закате дня. Это прощание. 어둠 속에 위태롭게 휘청이고 있어. Я иду, шатаясь в опасности этой темноты. 날 위해 shoot out. Выстрел для меня. 독하게 shoot out. Стреляй хладнокровно. 어차피 다 끝났다면 내 맘이 떠났다면 희망도 남김없이 버려. Все уже кончено все равно. Выбрось все надежды. 언젠가는 온다니 그게 더 잔인하게 들려. Говорят, что выстрел этот настигнет меня когда-нибудь все равно. 탕탕 심장이 아파. Сердце болит. 총 맞은 거예요? Да, 네. 맞았어. 부르르 떨리는 몸 숨이 너무 가빠. Мое тело дрожит, ускоряется дыхание. 누르는 압박감, 누르는 강박감. Давление и стресс одолевают меня. 압박감, 강박감 거의 비슷한 뜻입니다. 그쵸. 구르는 몸 일으켜 세우기 지금 바빠. Я так занят, пытаясь снова подняться на ноги. 너를 원한 그 후로 내 맘은 멀쩡한 곳이 없어. После того, как я полюбил тебя, нет живого места на моем сердце. 다쳐 늘 어딘가 그래도 너니까. Из-за тебя я постоянно ранен. 내가 없는 황혼에서 새벽 발목을 움켜잡은 이건 이별. И вот оно, это расставание на закате, где я один. 어둠 속에 위태롭게 휘청이고 있어. Скитаюсь в опасности этого мрака. Fire. 지금 내 입으로 끝이라는 말을 내 심장에 쏴줘. Выстрели, крикнув «все кончено», выстрели мне в самое сердце. Fire. 이런 지옥 같은 희망을 끝내줘. Выстрели, эти надежды, похожие на адские муки, убей их одним выстрелом. 와, 네, 몬스타엑스의 슈다웃 가사였는데요. 네. 마음 아프죠. 마음 아프죠. 완전 다 포기했어요. 그쵸. 네, 슬퍼요. 슬프죠. 이런 경험 없죠? 올리 씨는. 없어요. 너무나 사랑하는 사람이 떠났는데 Да. 아, 심장 Такая 아프다고 грустная, 하고. одновременно немножко, не сказать депрессивная, но, возможно, даже депрессивная лирика, потому что ушла любовь, разбито сердце, и вот как раз обычно, да, во всех песнях поют, что давай еще попробуем, какая-то надежда должна появиться, а здесь наоборот, в противоположную сторону, все, я все бросаю и сдаюсь. 그러니까 fire가 발사 이런 뜻이잖아요. 네. 발사했는데 네 입으로 우리 끝내자라는 말을 해. 그쵸. 그게 말하는 게 꼭 총처럼
심장에 쏘는 것 그쵸. 같은 아프게요. 거라는 거죠. 예. Он вот говорит своей, ну, кому обращается эта песня, ну все, уже закончи все, просто хочу от тебя это услышать, ты закончи все, разбей мне сердце, и тогда, наверное, легче будет сдаться. 한국말 중에 희망이라는 말, 희망 고문이라는 말이 네, 있거든요. 네, 네. 희망 될 것처럼 그죠. 이렇게 이끌어가는데 결국은 안 되는 겁니다. 안 되죠. 그래서 고문당하는 것과 마찬가지. 맞아요. torture죠. 그래서 이런 지옥 같은 희망을 끝내달라고. Надежда, 얘기하고 있어요. которая похожа на адские муки, то есть имеется в виду, что он постоянно хватается за эту надежду, но никакого хорошего результата из этого не выходит. Поэтому он говорит уже, Господи, да прекрати все это, уже просто одним выстрелом меня, как говорится... 하지만 진짜 속마음은 어떨까요? 다시 와주길 바라고 다시 사랑하기를 바라는 마음이 있는 거 느낌도 아닐까? 있어요. 있죠? 네. 예. Ну, немножечко есть ощущение, что он это как бы говорит все равно со скрытым каким-то надеждой на то, что она, может быть, так на самом деле не сделает. 예. 이 몬스터 X인데 몬스터 괴물이 아니고요. 네. 몬스타 X예요. 그쵸. 예. 스타잖아요. 예, 스타입니다. 사실 이 노래는 최신곡은 아니에요. 근데 네, 워낙 좀 나온 지 예, 좀 됐죠. 근데 역주행하고 있어요. 맞아요, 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 인기가 맞아요. 지금 엄청 다시 더 많죠. 올라가고 있고요. 저도 봤어요. 네, 러시아 사실 라이브 봤어요. 그렇죠. 아 보셨어요? 네, 네. 러시아하고 CIS 국가뿐만 아니라 네, 전 네. 세계적으로 인기가 뭐 있어서 한국에서도 되게 많죠. 반응이 좋아요. 맞아요. 네. 이 몬스타엑스는 대한민국의 7인조 보이그룹인데요. 2015년에 M 카운트다운 유명한 네. 방송이죠. 통해서 정식으로 데뷔를 했어요. Да, расскажем вам, что, конечно, вы, наверное, все это знаете. Группа Monster X состоит из 7 участников и дебютировала в 2015 году. 데뷔 타이틀곡은 무단 침입인데요. 네. 데뷔 전에 No Mercy라는 서바이벌 프로그램을 통해서 13명의 연쌤들이 경쟁을 했거든요. 그중에 최종적으로 살아남은 7명이 지금의 몬스타엑스 멤버입니다. Как сейчас часто происходит, группа Monster X тоже дебютировала через Survival Audition программу, в которой было 13 участников, из которых осталось 7. 몬스타엑스의 노래를 2019년 첫 방송에 함께 배워보고 네. 있는 노래로 선정한 네. 이유가 있는데요. 네. 이 몬스타엑스가 BTS를 이을 방탄소년단이죠. 네. BTS를 이을 2019년 대세 아이돌로 선정이 됐어요. 와. 그리고 해외 유명 음악 플랫폼도 2019년 주목할 아티스트로 선정을 했어요. Выбрали мы их песню для первого выпуска этого Нового года еще и потому, что их в прошлом году, в конце года, признали, так сказать, наследниками вот этого, наследниками группы BTS на самом деле, и сказали о том, что в этом году они покажут себя еще с лучшей стороны, и всем стоит ждать и надеяться на продвижение их, на дальнейшее. У них сейчас очень набирает популярность. Они набирают популярность в Америке, в Европе и в других странах Азии. Поэтому все пристально наблюдайте за Monster X. Наверное, 네, 먼저 что-то они 말씀을 готовят для нас. 먼저 말씀을 하신 것 같은데 네. 미국, 유럽, 아시아, 라틴 아메리카 네. 월드 투어로 외신들의 관심이 폭발하고 있고요. 또 Сейчас, да, вышли новости о том, что у них будут концерты в Америке, в Европе и в Азии. 세계 최정상 EDM 그룹 체인스모커스 있죠. 네. 체인스모커스하고 함께 합동 공연을 펼쳐서 아주 글로벌 대세임을 입증하고 있습니다. Недавно совсем они поработали с группой Chainsmokers, наверное, которую все знаете. 가사에 나왔던 단어들 좀 살펴볼까요? Давайте разберем слова, какие Кио. это песни. Воспоминания. 손, Рука. 총, Пистолет. 걸림돌, Препятствие. 감정, Чувства. 망설임, Мешкать и как-то сомневаться. 다리. Ноги. 여기서 말하는 다리는 레그고요. 그쵸. 브릿지라는 브릿지 또 그것도 한국어는 똑같아요. 그쵸. 다리입니다. 새벽, Ночь. 심장, Сердце. 지옥, Ад. 압박, Давление. 희망. Надежда. 오늘 함께 배워본 K-팝은요. 몬스타엑스의 노래였죠. Shoot Out이었습니다. Сегодня мы слушали песню группы Monster X, которая называется Shoot Out. 함께하는 코러스 이야기, 코러스 FM 듣고 계십니다. Вы слушаете Курс ФМ, где мы говорим о Корее и России. CIS 애청자 여러분, 한반도 뉴스를 통해 한국어를 배우는 시간입니다. Пришло время послушать новости с Корейского полуострова. 이번 코너를 통해 한국어 청취 능력 향상과 함께 한반도 현안, 즉 남북 관계에 대한 시사상식도 키워나가시기 바랍니다. Как всегда, надеемся, что эта рубрика поможет вам улучшить не только свои слушательные навыки в корейском языке, но и постараться оставаться в курсе событий, происходящих на Корейском полуострове, в частности, в отношениях между двумя Кореями. 희망의 2019년 새해가 밝았습니다.
Вот и пришел Новый год. 지난해에는 한반도 평화체제 구축을 위한 여러 가지 일들이 나름대로 값진 성과를 이뤄냈습니다. С ним, конечно же, пришли и новые надежды. Как и в прошлом году на Корейском полуострове произошло много событий, дающих надежду на дальнейшее развитие мирных отношений между двумя Кореями. 2018년을 돌이켜보면 세 번에 걸친 역사적인 남북 정상회담과 6.12 싱가포르 북미 정상회담을 발판으로 남북 그리고 미북 간의 대화 분위기가 조성됐습니다. Если оглянуться назад, то можно выделить основные моменты, основные важнейшие сдвиги, которые проходили в межкорейских отношениях. Это прежде всего три раза произошедший межкорейский саммит, июньская встреча Ким Чен Ына и Дональда Трампа в Сингапуре и, конечно же, начало диалога между двумя Кореями и Америкой. 하지만 11월 8일 북미 고위급 회담이 불발된 이후 북미 대화는 지금까지도 답보 상태여서 안타까움을 낳고 있습니다. Однако после отмены саммита КНДР и США 8 ноября прошлого года диалог между этими двумя странами и по сей день находится в замороженном состоянии. 이후 11월 30일 주요 20개국 정상회의 기간에 열린 한미 정상회담을 통해 대한민국 문재인 대통령과 도널드 트럼프 미국 대통령은 다시 한번 한반도 평화를 위한 정상 외교를 가동했는데요. 트럼프 대통령은 2019년 1, 2월 중에 2차 북미 정상회담을 개최할 예정이라고 밝히기도 했습니다. Напомним, что 30 ноября в рамках саммита Большой Двадцатки южнокорейский лидер встретился с американским президентом еще раз, чтобы еще раз обсудить пути мирного решения общих проблем, где президент Трамп тогда дал обещание обязательно подготовить саммит с лидером КНДР в январе или феврале 2019 года. 지난 2018년에 이어 새해에도 한반도의 비핵화와 항구적인 평화 정착을 위해 의미 있는 진전이 있을지 관심이 모아지고 있는데요. 오늘은 2019년 남북 관계와 북미 관계를 전망해보는 시간을 갖겠습니다. Так как прошлый год был полон важных для двух Корей событий, и в новом году мы смотрим с надеждой в будущее и надеемся, что 2019 начнется с таким же успехом. 먼저 새해 남북 관계는 지난해 이상으로 더 좋아질 것이라는 전망이 우세합니다. Прежде всего, прогнозируется, что межкорейские отношения в новом году продолжат улучшаться. 북한은 작년 신년사에서 군사적 신뢰 조치와 위협 해소를 위해 서로 노력하자고 했었는데요. 이것이 군사 합의라는 결과로 나타났기 때문입니다. Лидер КНДР в своем новогоднем сообщении заявил, что постарается сделать все, чтобы восстановить доверие между двумя странами, подорванное до этого угрозами и провокациями. 새해에도 역시 남북 관계를 발전시키면서 긍정적으로 이끌어갈 것이라는 예상이 우세합니다. Надеемся, что и в новом году отношения двух стран продолжат развиваться в мирном направлении. 반면 북미 관계는 현재 교착 국면인데요. 양측이 겉으로는 양보 없이 평행선을 달리지만 물밑 협상 가능성도 제기되고 있습니다. Отношения Севера и США, с другой стороны, сейчас тоже находятся на стадии изменений. Внешне кажется, что никто не собирается уступать другому, но на деле есть надежда, что обе стороны готовы уже обсудить сотрудничество. 북한의 비핵화 조치와 미국의 상응 조치 이행 시기를 합의하는 것이 가장 필요하다는 평가인데요. 양측의 약속이 단계별로 이행되면 대북 제재 해제가 이뤄지고 이를 통한 남북 교류와 왕래도 더욱 활발해질 것으로 전망됩니다. Важное условие этого все еще, конечно же, ядерное разоружение КНДР, в результате которого могут быть отменены экономические санкции. В случае, если обе стороны сумеют убедить друг друга в выполнении этих двух обещаний, мы сможем увидеть позитивный сдвиг в этом вопросе. 지난해에는 긴 침묵을 깨고 북미 간의 대화가 재개됐는데요. 북핵 문제 해결을 위한 한미, 남북, 북미의 협의 구조가 구축되고 북한 김정은 위원장이 스스로 비핵화 의지를 담은 발언을 할 수 있도록 이끌어내기도 했습니다. В прошлом году КНДР уже и так превзошла себя, пойдя на уступки, согласившись отказаться от ядерной программы, что непосредственно в будущем дало толчок к диалогу и сотрудничеству между всеми вовлеченными странами. 이러한 노력들이 현재 개최 논의 중인 2차 북미 정상회담으로 이어져 더욱 실질적인 진전의 발판이 되기를 기대합니다. Теперь результаты таких усилий во многом зависят от следующей встречи севернокорейского лидера и президента США. 이번에는 관심을 모으고 있는 2차 북미 정상회담에 대해 좀 더 자세히 전망해 보겠습니다. Давайте же заострим внимание непосредственно на этой предстоящей встрече.
현재 미국은 북한과의 관계 진전을 상당히 원하고 2차 북미 정상회담을 개최하려는 의지도 큰 것으로 알려져 있는데요. 북한 역시 경제적인 성과를 내야 하는 입장이기 때문에 이를 위해서는 제재 완화가 필요한 입장에 놓여 있다는 분석이 지배적입니다. Сейчас обе стороны показывают изо всех сил, что нуждаются уже как бы в спокойствии в отношениях друг с другом, показывают себя готовыми к диалогу, особенно КНДР, для которой жизненно необходимо сейчас снятие экономических санкций. 북한 비핵화에 대한 미국의 상응 조치가 바로 제재 완화인데요. 그간 양측이 보였던 입장이 조금씩 유연해지면서 북한이 초기 단계 실질적인 비핵화 조치를 해주면 미국도 초기 단계의 대북 제재 완화를 고려할 수 있는 상황이 됐다고 전문가들은 분석하고 있습니다. Как говорят специалисты, непреклонные до этого страны сейчас показывают некую гибкость в своих позициях, что дает повод полагать, что Северная Корея уже готова встать на путь разоружения, дабы улучшить свою экономическую ситуацию. 만약 미국이 단계별 제재 완화를 한다면 북한이 초기 단계로 어떤 조치를 취할 수 있는지 북한의 결단이 필요해 보입니다. Если Америка согласится на такую пошаговую отмену санкций, КНДР придется также на каждый шаг отмены санкций показывать ответные действия. 한편 지난 2019년 1월 7일 김정은 북한 국무위원장이 전격적으로 중국을 방문했습니다. Меж тем, Ким Чен Ын только что завершил свой визит в Китай. 김 위원장의 중국 방문은 이번이 네 번째인데요. 김 위원장은 중요한 정치적 계기마다 우방인 중국을 찾은 바 있습니다. Это уже был его 4-й визит в Китай, ведь в преддверии важных политических решений северокорейский лидер всегда навещает своего, так сказать, единственного союзника. 이번 네 번째 방중 역시 도널드 트럼프 미국 대통령과의 2차 정상회담을 앞두고 주요 의제인 비핵화와 구체적인 방안, 그 상응 조치를 중국과 논의하기 위한 것으로 보입니다. Этот раз также не стал исключением. Как сообщают специалисты, Ким, скорее всего, приехал в Китай, чтобы обсудить как раз следующий саммит КНДР США и заручиться поддержкой своего китайского коллеги. 새해가 시작되자마자 한반도를 둘러싼 주변의 정세는 벌써부터 숨가쁘게 돌아가고 있습니다. Новый год только начался, но уже полон важных событий. 작년에 이어 새해에도 한반도의 비핵화를 통한 항구적인 평화 정착 그리고 더 나아가 남북 공동의 번영을 위한 값진 행보가 이어질 수 있을지 전 세계 이목이 집중되고 있습니다. Надеемся, что он станет таким же успешным для двух стран, как и прошлый, и принесет еще больше продуктивных результатов. 오늘 소식은 여기까지입니다. На сегодня это все новости. 한반도 뉴스와 한러 교류 소식을 들으시고 한국과 러시아 그리고 북한을 포함한 동북아시아 평화를 응원하는 여러분의 목소리와 자유로운 의견들을 유튜브, 페이스북, 인스타그램에 댓글로 남겨주시기 바랍니다. Оставляйте свои комментарии по поводу услышанного на наших страничках ВКонтакте, в Фейсбуке, в Ютубе и в Инстаграме, и ждите от нас разнообразные призы. 좋은 글을 보내주신 분들께는 추첨을 통해서 푸짐한 선물을 보내드리겠습니다. Среди авторов лучших комментариев мы выберем тех, кто получит от нас разнообразные большие и маленькие подарки, включая диски ваших любимых кей-поп-исполнителей. 여러분 어떠셨습니까? Ну, как сегодня было интересно. 대한민국의 수도 서울에서 함께하는 코러스 이야기였습니다. С вами был Корус ФМ, как всегда из Сеула, и мы говорили о Корее и России. 이 프로그램은 여러분이 좋아하시는 K-팝과 한국 관련 뉴스, 한러 교류 역사와 소식 등을 통해서 한국어를 배우고요. 한국과 한국 문화에 대해서도 새롭게 알게 되는 프로그램이죠. Мы, как всегда, работаем для того, чтобы вы могли познакомиться поближе с корейским языком, узнать побольше об отношениях между Кореей и Россией, оставаться в курсе последних событий в Корее и, конечно же, больше узнать и глубже страну, которая вам так нравится. 혹시 주변에 K-팝이나 한국 아이돌 혹은 한국어에 대해서 관심 있는 분들 계시면 저희 프로그램을 많이 추천해 주시기 바랍니다. Если среди ваших близких есть люди, увлекающиеся кей-попом, изучающие корейский язык, просто интересующиеся Кореей, обязательно рекомендуйте им нашу передачу. 저는 대한민국의 아나운서 원기범이었습니다. С вами был MC всей Кореи Вон Кей-бом. 제 짝은 올리씨였고요. И я Олли. 올리씨 수고 많으셨어요. 수고하셨습니다. 애청자 여러분 다음 시간에 더 멋진 모습으로 인사드리겠습니다. Встретимся с вами в следующий раз. 안녕히 계세요. До свидания.